Добро пожаловать на канал Лекарь Травинка. Сейчас сезон шелковицы, и в это время я обязательно готовлю из ягод сироп от кашля на зиму. Рецепт я узнала еще в детстве от своей бабушки. Она частенько давала мне этот сироп от простуды. Всегда считала, что это вот наш местный рецепт, что у нас вот в селе только так готовят шелковицу. Но сейчас вижу в интернете, что, например, на Кавказе тоже делают такой сироп и называют его там дашаб или бекмес. Но как ты его не называй, а польза от сиропа огромная. В шелковице вообще-то содержится вся таблица Менделеева. Огромное количество витаминов, минералов, антиоксидантов и других полезных веществ. Небольшая баночка вам заменит целую аптеку. Для сиропа нам нужны только ягоды шелковицы. Ни сахара, ни воды, ни других ингредиентов сюда не кладем. Можно взять и белую, и черную шелковицу. Главное, чтобы ягоды были полностью спелыми и очень сладкими. Напоминаю, что сахар мы в сироп не кладем, он должен быть сладким именно за счет природных сахаров, которые содержатся в ягодках. Недозрелые, твердые, те, которые прочно сидят на ветке, мы не берем. Спелая ягодка, она сама падает в руку, она сама падает на землю. Вот посмотрите, вот эти спелые ягодки, которые лежат на земле. Конечно же, мы их не собираем. Наша задача – это снять их с веток буквально за час, за полчаса до того, как они сами упадут. То есть это ягоды уже полной спелости. Вот такие нам и нужны для сиропа. Ягоды я не мою. Собирала их специально после дождя, так что они чистые. Но в принципе, в любом случае шелковицу перед приготовлением мыть не рекомендуется. Считается, что вместе с водой могут уйти и очень нужные нам витамины и микроэлементы. Тут много шелковицы, около 4 килограммов. Но, конечно, на выходе ее будет значительно меньше. Мы с вами посмотрим, сколько у меня получится из 4 килограммов сиропа. Пересыпаем ягоды в кастрюлю. Берите вместительную и обязательно с широким дном. Вот кастрюлька у нас тоже через край. Но сейчас мы опустим всю эту массу очень простым способом. Мы слегка ее продавим. Нам нужен именно сок шелковицы. Давим, давим. И вот видите, как уменьшается у нас сразу же в объеме. И таким образом мы в процессе приготовления будем несколько раз продавливать нашу шелковицу и постараемся из нее как раз выдавить максимум сока. Так, ну вот мы, видите, опустили, продавили. И теперь можно ставить кастрюлю на небольшой, на медленный огонь. И в процессе варки мы еще будем несколько раз, значит, разминать наши ягодки. Я проварила шелковицу в течение уже 15 минут. За это время я ее несколько раз очень хорошо размяла. И вот посмотрите, какая у нас стала жидкая масса в кастрюльке.
Думаю, что уже весь сок ягода отдала. Поэтому будем ее выключать, дадим ей немного остыть и после этого приступим к процессу процеживания. Берем вот такую небольшую кастрюльку, накрываем ее ситом и вот через это сито мы будем процеживать. Можно, конечно, процедить и через марлю, но у меня достаточно частое сито, сквозь которое семечки не проходят. Берем половник, набираем гущу. Оставляем вот так вот, и она, как видите, сама легко проходит у нас через отверстие. Помогаем немножко ей, вот так вот нажимаем половничком. И вот у нас остается сухой жмых. Жидкость вся прошла. Жмых мы теперь в отдельную емкость вот так вот перекладываем. Ну а сюда мы заливаем новую порцию. Вот так вот мы заполнили сито и оставили его можно на полчаса, на час, занялись какими-то своими делами. Вот, а тем временем спокойно будет у нас жидкость проходить. Ну вот, наконец-то я отжала весь сок, всю шелковицу переработала. Вот, посмотрите, сколько у нас жмыха. Кстати, он еще такой влажный, и можно его сейчас отжать через марлю, получить еще немножко сока. Вот, но я этого делать не буду. Я хочу вот из этого жмыха сварить очень-очень вкусный компот. Если вас интересует рецепт, напишите об этом в комментариях, я поделюсь. Вот уже отжатый сок шелковицы, и начинаем мы третий этап, это уваривание. Ставим кастрюлю на плиту и на медленном огне кипятим, постоянно помешиваем, следим, чтобы не пригорало, не прилипало ничего к дну. Сейчас у нас сок жидкий и не очень сладкий. Но вот как раз в процессе он у нас должен превратиться в сладкий густой сироп. И для этого мы его увариваем, ну, как минимум наполовину. Вот посмотрите, сколько здесь сейчас кастрюльки. И будем сравнивать в конце, сколько у нас останется. Некоторые хозяйки, у которых нет возможности долгое время стоять у плиты, они обычно проваривают в течение, допустим, 15 минут, после чего накрывают крышкой и вот так оставляют на ночь. А на следующий день, когда у них появляется снова минут 15-20, они опять же продолжают варку. И вот таким образом в течение 3-4 дней они все-таки делают вот этот сироп. Так что можно всегда найти возможность, чтобы приготовить вот такое вот полезное лакомство. Варка у нас подходит к концу. Вот посмотрите, насколько у нас убавилось, сколько у нас выкипело в процессе. Где-то даже и не наполовину, а на 2/3. Сироп получается очень сладкий, очень густой. Давайте посмотрим на капли. Не хочет даже с ложки капать. Смотрите. Вообще не растекается, то есть стоят, как стояли капли. И это главный признак того, что сироп наш уже готов.
и можно его разливать. Подготовила 2 баночки, простерилизовала их. Вот, хотя я сомневаюсь, что мне 2 понадобится, думаю, что на 1 хватит, наверное, вот на эту маленькую. Разливать сироп нужно, пока он горячий, потому что дальше может уже загустеть и просто не сливаться. Вот такая маленькая баночка получилась у меня, я напомню, из 4 килограммов шелковицы, и ничего больше у нас не осталось. Конечно же, много ушло ягод на это, но и польза зимой от такого вот сиропа будет ощутимой. Сейчас я расскажу, как им пользоваться. Не рекомендуется его пить детям до 2 лет. А старше этого возраста уже можно принимать, но не более 1-2 чайных ложек в день. В течение дня берем 1 чайную ложечку сиропа, разводим в стакане теплой воды, и ребенок может ее выпить в течение дня. Помогает очень и от кашля, от боли в горле, от простуды. И просто это повышает иммунитет, укрепляет организм, особенно вот в сезон простуд. Укрепляет сердце, укрепляет сосуды. Очень хорошо влияет на зрение. Шелковица и в сыром виде – это прекрасное средство народное как раз для улучшения зрения. Вот. Ну а вот в таком сиропе там просто концентрация витаминов для глаз очень высокая. Так что всем, кто хочет сохранить хорошее зрение, я тоже рекомендую такой сиропчик сделать. И весной этот сироп тоже будет полезен. Он содержит все необходимые витамины и защитит организм от авитаминоза. Пьем точно так же по 1-2 чайные ложки, разводим в теплой воде и детям, и взрослым. Друзья, если информация была для вас полезна, не забывайте поддерживать мой канал лайками, хорошими комментариями и делитесь этим видео с друзьями в социальных сетях. Всем доброго здоровья, ваша Травинка!